Послушай сюда. Скрипит. Послушаем еще раз. Скрипит громко. Итак, сегодня мы обсудим с вами, откуда берется скрип на лонгборде и как с ним бороться. Итак, возьмем наш лонгборд. Скрип в лонгборде, в принципе, может происходить в 3 местах. Первый вариант – это если у вас расслаблены болты. Но у меня, в частности, здесь шок-пады стоят, и болты не расслабляются. Но бывает такое, что болты немножко раскручиваются, и создается такой фик-фик-фик-фик такой звук. Для этого их нужно время от времени подтягивать. Ну, вы увидите, что они прям руками начинают прокручиваться. Это болты, которые крепят деку подвескам. Второй вариант – это бушинги. Бушинги становятся суховатыми со временем, и также попадает пыль между бушингами и вешалкой. Бушинг-ситом, так называемым, местом, куда вставляется бушинг. И третий вариант, откуда может происходить скрип, это pivot cup. Pivot cup – это вот такая небольшая чашечка здесь, куда вставляется верхняя часть подвески. Она называется вешалка. Давайте разберем и посмотрим. Для начала проверим болты. Если болты у нас затянуты и визуально не крутятся, можно взять ключ и подкрутить их. Это делается вот так. С одной стороны и с другой затягиваем. Когда они подтянуты, они не издают никаких звуков. Если звук остался, а в нашем случае он остался, проверим бушинги. Откручиваем кингпин, это основной болт. Откручиваем его полностью. Достаем бушинг. Бушинги немножко суховатые, мы их смажем, но, скорее всего, звук у нас не из-за этого. Сейчас уберем все бушинги, ставим назад вешалку вот сюда вот. Вот это место называется pivot cup. Ставим вот эту вот чашечку в чашечку, в эту pivot cup. Есть характерный скрип. Значит, скорее всего, у нас скрипит pivot cup. Для начала мы его почистим. Возьмем обычные сухие салфетки, протрем все здесь. Особенно весной довольно пыльно, и в этих местах образуется много грязи и пыли. Она со временем начинает скрипеть. Также это приводит к быстрому износу самих резиновых частей подвески. И протрем само основание вешалки. Оно должно быть чистое, аккуратное. Возьмем смазку. Можно использовать густую смазку, литол, или я дома нашел вот какую-то универсальную смазку. Подходит для петлей, замков, подшипников, моторов. Я думаю, что она нам тоже подойдет. Кто-то использует мыло, но не будем ограничиваться такими простыми вариантами. Если у вас ничего нет под рукой, можно использовать и мыло. Брызнем сюда. И немножко на саму вешалку. Чуть-чуть снимем лишнее. Вон сколько грязи выдавливает все равно. Но скрип полностью пропал. Уберем лишнюю грязь, которую мы с вами не вытерли. Проверим еще раз. Все, скрип пропал. На всякий случай возьмем и смажем бушинги. Тоже немножко их побрызгаем. Протрем смазкой. Так, чтобы не сильно жирные они были, потому что сильно жирные они тоже плохо, они тогда начнут выскальзывать. Запахло машинным маслом. Чуть протрем лишнюю грязь и лишний жир. Так, как мы это все собираем? Сначала одеваем такой вот вошер. Это специальная гайка, которая держит, шайбу вернее, которая держит
бушинг на месте, потом бушинг, потом вставляем вешалку. Обратите внимание, что вешалка обычно несимметричная. С одной стороны более глубокое углубление, здесь меньше. Вот более глубокое должно оказаться сверху. Здесь более глубокий бушинг-сит, место, куда вставляется бушинг. Закрепили, потом опять крепим, одеваем бушинг, еще один вошер и закручиваем гайку. По поводу гайки. Бушинги не любят, когда их перетягивают. Если вам кажется, что доска слишком мягкая, слишком мягко поворачивает, то вам нужно поменять бушинги. Не нужно ни в коем случае их перетягивать со всей силы вот этой гайкой. Этой гайкой можно отрегулировать на 1-2 оборота максимум. Остальное уже меняйте бушинг под свой вес. Затягиваем, чтобы ничего у нас не двигалось в такой свободной форме, бушинг под небольшим напряжением. И проверяем. Теперь повторим со вторым треком. Готово. Теперь возьмем микрофон и проверим. Скрипа больше нет. Можно подкрасться кому-нибудь незаметно. На этом все. Пока.